Вечер, усталый, возвращаюсь с работы, уже не волнуют другие заботы. И хочется сесть скорей на кровать, включить телевизор и отдыхать. Но лучше пойду, прогуляюсь по лесу, в природу немного поглубже залезу. Жара отлегла, и прохладней стал день. Пора уж развеять природную лень. Яркой листвою встречают деревья, немного шатаясь от теплого ветра. Кажется, здесь даже воздух другой, пахнет костром и сырой землей. Всю суету, шум и гул от народа звуком своим заменила природа. Пение птиц повсеместно звучит, неподражаемый лесной колорит. Шелест листвы, березовых веток, лес наполняет музыкой этой. Листики ветер с деревьев срывает, кружит и землю затем накрывает. Золотом словно раскрасив дорогу, тусклые краски разбавив немного. Хочется дальше бродить и смотреть, но осень и начала раньше темнеть. Настала пора с лесом прощаться. Темнеет, и надо домой возвращаться. В следующий раз, как наскучат в быту, в лес подышать, прогуляться пойду.